Привет, мои родные души. Вот сейчас ветер разошелся, да? Вы представляете, наши мысли, они равносильно, как вот этот ветер. Вот эти мысли, они вот тоже вот так вот шевелятся, вот так качают все наше тело. И наше тело уходит в раздрайв. Мы начинаем нервничать. Мы держимся за эти мысли. У нас начинает нервная система шалить. У нас начинаются нервозы. Из-за того, что эти мысли, они вот так вот тоже все тело наше теребят. А вот когда мы их успокаиваем, пусть они идут, мы не цепляемся за эти мысли, когда мы становимся спокойные, умиротворенные, здоровые. Поэтому оставайтесь спокойными, не обращайте внимания на эти мысли. Пусть они как ветер пролетают мимо. Всем хорошие, мои родные души.